Прийняти закон, коли отримаємо більшість, про відкликання народного депутата, який закласти чіткі вимоги. Якщо ти, вибачте, виявився падлюкою і переходиш в іншу фракцію, одразу втрачаєш мандат. Якщо ти не голосуєш за ті закони, які зобов'язався, втрачаєш мандат. Якщо ти не працюєш сам, віддав картку і потім піаністи тиснуть по 10 кнопок, втрачаєш мандат. Це буде потім, після обрання. А зараз кожен з нас. Пан Кирш, я, Инши. Принял ли присягу? На налогах очень много сейчас держится, потому что когда идут выборы, то перед выборами все обещания разных партий немножко напоминают игру в тюрьме. Назови число 7, 8, я выиграл. Понимаете, все обещают повысить пенсии, повысить стипендии, повысить зарплаты. Снизить налоги И никто не скажет, как это все сделать одновременно И налоги снизить, и стипендии, пенсии, зарплаты Всем повысить А секрет очень прост Здесь важно просто профессионально относиться ко всему В том числе и профессионально относиться К налогообложению После того, как Янукович стал профессором Мне немножко неудобно говорить, что я тоже немножко профессор Понимаете, как получилось Но по крайней мере в налогах мы что-то понимаем И вот маленький пример С пенсиями Как и повысить пенсии и в то же время не обидеть предпринимателей. Очень просто. В Украине действует уникальное налогообложение. У нас богатые платят официально по закону меньше, меньше чем... чем бедные. Бомж платит больше, чем олигарх. Вот все знают, что, допустим, зарплата там до 10 тысяч облагается примерно 15 процентами, а сверх 10 тысяч 17 процентами. На 2% больше. Куда там? Но зато зарплата Сверх 15 тысяч гривен не облагается 35% социальные фонды. Так что на 2% больше говорят все, а что нет 35, никто не рассказывает. Вы понимаете? То есть бомж в этой стране платит больше, чем олигарх. Распространить на Ахмедова и на всех остальных такие же сборы и взносы, которые платит вся страна, и вот уже есть деньги на пенсии, и никого не нужно обижать. Понимаете, до какой степени нужно было достать всю страну, чтобы уже ну, все объединились, все порядочные стали вместе. Я в свое время очень тосковал, что вот Тимошенко отдельно, Яценюк отдельно, все отдельно. И про себя думал, концлагерь нас объединит. И вот пришло это замечательное время. И тем не менее, даже сейчас есть силы, которые не с нами. На самом деле все очень черно-бело. Сейчас нет промежуточных оттенков. Когда в стране надвигается диктатура, и политическая, потому что лидеры оппозиции сидят в тюрьме, и это приближение фашизма. И экономическая, потому что разрушаются собственные предприятия, чтобы их за бесценок продать за рубеж. Так вот, в преддверии фашизма и политического, и экономического нет разных оттенков. Или с нами, или против нас. И поэтому, когда идут все вот эти промежуточные выкормыши, финансируемые за счет одного из лидеров партии региона Ахметова, и он не особо скрывает, что и королевский удар имеет к нему, как он говорит, определенное отношение. Но в этих условиях все, кто не с нами, те против нас, и никуда от этого не деться. Вы меня знаете. Жил себе, был совершенно мирный человек, занимался налогообложением, не лез в политику, выпускал тихую программу наложнику с критикой власти. Тогда еще думали, как он может как он не боится, оказалось, что можно. А знаете, почему никто не трогал? Потому что все думали, раз он это делает и его не трогает, значит кто-то за ним стоит, значит можно. И эта программа шла пять лет совершенно спокойно во всей Украине. Ну, потом грянула Оранжевая революция, после которой нас всех, к сожалению, кинули, после которой нас всех, к сожалению, обманули. Сейчас, судя по всему, приближается время очередного очень серьезного противостояния, как это всегда происходит накануне очень серьезных проблем, стоящих в обществе. Движется новый экономический кризис, и не дай Бог встретить этот кризис со старой властью. Тот кризис, который был раньше, покажется на этом фоне очень ничтожной мелочью. Нужно голосовать не за гречку. Я гречку не обещаю. Я говорю сразу, не будет гречки. Я не буду разносить гречку, не буду разносить сахар, не буду разносить другие крупы, масло, молоко, яйца. Мы с Анатолием Степановичем яйца не разносим. Не несут, да. вот. У нас есть идеология, мы выступаем за эту идеологию. Голосуйте за идеологию, а не за гречку. Голосуйте так, чтобы потом не было стыдно. И помните, мэрские выборы. Кто-то отлежался, решил, так от меня ничего не зависит, а потом Арсен Борисовичу не хватило нескольких голосов. Кто-то голосовал за промежуточных всяких, а потом оказалось, что все это были ставленники власти, и это были голоса, отобраны у Авакова. Точно так же и сейчас. Есть две политические силы в стране. Враги народа, условно говоря, и друзья народа, говоря не условно, а очень и очень серьезно. Кто не с друзьями, тот за врагов, Спасибо за внимание, пусть вам не будет стыдно за ваш выбор.